Половина неба синяя, половина неба белая, рельсы мчатся серой линией, шпалы скачут угорелые, и качает провода чья-то детская рука. Посмотри скорей в окно, ехать нам еще далеко, ехать нам еще далеко. Машут листьями зелеными и уже немного желтыми нам с тобой березы склеят. Так, мы сегодня выбрались на природу и доехали на великах на такое вот озеро небольшое. И на нем даже есть остров настоящий. Ну да, такой остров. Италия такая маленькая. Привет. Тёма. Скорей в окно, ехать нам еще далеко, ехать нам еще далеко. Пара-пара-пам-пам-парам-пам, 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 пара-па-пам-пам-парам. Половина неба темная, половина неба светлая, ярким солнышком любуюсь я, ты же любишь тучи серые. Дождь решил разрисовать стекла в школьную. Мы ездили по лесу, и, похоже, мы заехали в какой-то волшебный эльфийский лес и нашли настоящий эльфийский лук, точнее целых два эльфийских лука, стрела и еще какие-то артефакты, какие-то волшебные амулеты. Яна, ну что, будем стрелять или вдруг они прокляты? Что Давайте будем. Давайте попробуем. Сейчас стреляет. Постараюсь. Хочет попасть орку в глаз. Давай, стреляй. Получилось. Попало? Вон он валяет. Половина неба синяя, половина неба белая, рельсы мчатся серой линией, шпалы скачут угорелые, и качает провода чья-то детская рука. Посмотри скорей. Так, мы добрались до секретного Алисиного убежища. Это дом на дереве. Да, тут Алиса его еще до конца не доделала, еще предстоит доделать крышу. Ну как, прикольно? Страшно? Ну почему? Можно спрыгнуть? Можно спрыгнуть. Ой, я там упал. А зато отсюда можно отстреливаться луком. Давай я тебе дам лук. И скорей в окно, ехать нам еще далеко. На нашу базу нападают орки. И сейчас эльфа последней стрелой должна его сбить. Давай. Огонь! Она далеко летела. Есть. Застрелил. Пара-пара-пам-пам-парам-пам, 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 пара-па-пам-пам-парам. Половина неба темная, Есть. половина неба